Здравствуйте, дорогие друзья! Рада вас приветствовать на прекрасном празднике, фестивале «Цветаевский костер» в Америке. Я Алдона Группас из Великобритании. Я пишу книги. В моих книгах жизненные истории людей, которых я встречаю на своем пути. И начать это приветствие я хочу со стихотворения Ирины Сапер «Поэтический мост». Здесь дожди идут вдоль шоссе, воды катятся, как стремнины рек, и на северной полосе тихо падает невесомый снег. Здесь бессонные фонари разбавляют ночь желтой темпоры, где-то первая нить зари расшивает высь соразмерно. Там на выступах белых гор облака лежат, словно ватные. Здесь бордовые фалды штор, кружевной торшер, столик лаковый. Месяц, выжженный, как тавра, над окном завис желтым краешком. Между здесь и там длинный ров, разобщающий, разделяющий, не похожие столь миры. Но строка бежит тонким почерком и цепляется за обрыв запятыми и многоточием. Ограняются камни риф и вшиваются в лист чернилами, стих рождается, и над ним муза кружится легкокрылая. Пробиваются сквозь блокнот строчки стеблями виноградными и сплетаются в зыбкий мост между дождями и снегопадами. Вот так поэтический мост связывает цветаевские костры на всех континентах нашей планеты. Марина Цветаева была и в Лондоне, конечно же. И я хочу процитировать строки из лондонского письма Марины Цветаевой в Прагу Анне Тресковой. Письмо было написано 24 марта 1926 года, накануне отъезда из Лондона в Париж к мужу и детям. Лондон чудный. Чудная река, чудные деревья, чудные дети, чудные собаки, чудные кошки, чудные камины и чудный британский музей. Не чудный только холод, наносимый океаном. Но, как вы знаете, мир меняется и погода, и меняется наша жизнь. И поменялась, конечно же, в Лондоне и погода. И сейчас не такой уж Лондон холодный и, как говорится, Альбион туманный, но туманы уже довольно редкие в Лондоне. И, дорогие друзья, я хочу поблагодарить ведущую фестиваля, поэтессу, писателя Марину Аберландер за приглашение участвовать в таком уникальном мероприятии, которое чтит память нашей дорогой Марины Цветаевой. Мне посчастливилось познакомиться с Мариной Аберландер на Международном форуме писателей в Греции и послушать ее великолепные стихи. Я очень благодарна Марине за то, что она пригласила меня участвовать в таком прекрасном фестивале. Я желаю удивительному Цветаевскому братству и фестивалю хорошего и творческого настроения и любви. И напоследок прочитаю стихотворение Марины Цветаевой «Они и мы». Героини испанских преданий умирали любя, без укоров, без слез, без рыданий. Мы же детски боимся страданий и умеем лишь плакать любя. Пышность замков, разгульность охоты, испытание тюрьмы. Все нас манит, но спросят нас, кто ты? Мы согнать не сумеем дремоты и сказать не сумеем, кто мы. Мы все книги подряд, все напевы, потому на заре детский грех непонятен нам Евы, потому как испанские девы мы не гибнем, любя на костре. Благодарю, дорогие друзья, за эту прекрасную возможность побывать с вами и желаю вам всего самого наилучшего. Благодарю за внимание.